немножечко посмотрели на свою жизнь в свете Слова Божьего. И я хотел бы одним из мест Писания выбрать Римлянам 5 глава и 6 стиха и немножко ниже. Ибо Христос, когда еще мы были немощны, в определенное время умер за нечестивых. Ибо едва ли кто умрет за праведника, разве за благодетеля, может быть, кто и решится умереть. Но Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками. Поэтому тем более ныне, будучи оправданы кровью Его, спасаемся им от гнева. Ибо если, будучи врагами, мы примирились с Богом, смертью Сына Его, то тем более, примирившись, спасаемся жизнью Его. Слава нашему Богу. И это место Писания говорит о том, что Бог. И доказал свою любовь каждому из нас. Тогда, когда мы были еще грешными, Он умер за каждого из нас. И вы знаете, когда я читаю это, рассуждаю над этим, я понимаю, начинаю понимать ценность моей жизни. Ведь в действительности, вот что самое дорогое в этом мире, что самое ценное, что? Это жизнь человека, не правда ли? Она, это самая большая ценность. Почему? Потому что за эту жизнь Иисус Христос пролил свою кровь. Иисус оценил ее настолько высоко, настолько ценно, что не пожалел себя, но взошел на крест Голговский и умер за каждого из нас. Но когда мы смотрим или живем в этом жизни, мы иногда видим, что иногда люди недооценивают свою жизнь. Кто-то разочаровывается, э, кто-то упадает в определенные какие-то, вот, э, вот, как говорится, депрессионные состояния. Это какое состояние? Когда человек как разбитый, как вот разбитый корабль, вот такое вот, разбитое состояние, разочарование полное в своей жизни, непонимание своей э, цели э, в, своей, в этой жизни. Когда человек оканчивает жизнь свою, свою самоубийством, почему? А не видит ценности его жизни. Так вот, здесь апостол Павел говорит, что тогда, когда мы были еще грешными, Иисус Христос умер за нас. Слава нашему Богу. Обратите внимание, когда мы были еще грешными? О чем это говорит? Тогда, когда мы не сделали ничего еще доброго для того, чтобы Иисус умер за нас, не, не сделали ничего еще ценного, почему? Потому что иногда мы думаем, вот, когда мы поступаем хорошо, Иисус очень, Бог очень любит нас сильно. И чем больше мы делаем добрых дел, тем больше Бог любит нас. Но здесь Писание говорит немного о другом. Он полюбил нас тогда, когда мы еще этого не заслуживали. Писание говорит, и это не отдел чтобы никто не хвалился. Это не за то, что мы, что мы сделали или что мы сделаем в будущем. Нет, спасение дается не так. Он полюбил нас. Писание говорит, ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего и народного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Он полюбил нас. И когда я читаю одну из притчей Иисуса Христа, Помните о жемчужине. Царство небесное подобно чему, купцу, ищущему хороших жемчужин. И он искал и нашел одну драгоценную и писание. Говорит, он идет и продает все, что у него было, и покупает эту одну драгоценную жемчужину. Братья мои и сестры, это о нас говорится. Он покупает нас за очень большую цену. Почему? Он э, видит в нас ту ценность, возможно, которую до конца мы не понимаем. Мы думаем, что вот если мы вот такие хорошие, значит, Иисус очень сильно любит. Нет, представьте, Он доказал, что до конца возлюбил нас. Он уже доказал. Он уже настолько сильно полюбил нас, что больше полюбить Невозможно. Понимаете, братья и сестры? Тебя и меня больше полюбить невозможно. Он до, до конца полюбил. Он жизнь свою отдал за каждого из нас. И поэтому мы дороги для каждого, э, э, каждой по отдельности. Как все вместе, так каждый по отдельности. Мы просто-напросто уникальны для него. Почему вы скажете? А ведь у него есть, есть кому, кого любить. А почему вот именно меня Он так любит? Разве Он не может обойтись без меня? Может, обо мне Он забыл? Может где-то мои проблемы, они настолько его уже удручают, что он не, не желает со мной дело иметь. Нет. Нет, братья мои сестры. Он настолько ценит каждым из них. И помните, э, в одной из притчей Иисус Христос сказал о овцах, которые были э, у пастыря. И когда потеряется одна, что он и делает? Махнет ли он рукой и скажет? Ничего страшного. Слава Богу, я позитивный человек, у меня 99 хороших, послушных овец. Писание говорит, нет. Он оставит 99 и пойдет искать одну. О чем это говорит история для меня? Для него важно. Он говорит о том, что может для человека иногда что-то один человек не имеет значения. По, по нашему, по человеческому. Но для Бога. Одна овца потерявшаяся, одна драхма потерявшаяся, она важна. И когда найдет овцу, и когда найдет драхму, что делает? Он собирает друзей своих и говорит, порадуйтесь со мной. У меня большая радость. У меня овца пропадала и нашлась. Может сегодня э, в подобном э, положении мое сердце, я как будто бы где-то э, вот, э, чувствую себя как, как отбившимся, как забытым, как потерявшимся, как каким-то таким человеком, которым я э, оцениваю. говорю, Господи, а что в моей жизни важно? А вот я, возможно, вот где-то там оступился, вот там я, возможно, где-то не прав. Наверное, ты махнул на, на меня рукой. Нет, Писание говорит. Я вспоминаю те голговские страдания Иисуса Христа. И для меня очень ярким таким примером была одна ситуация там на Голгофе. Братья мои и сестры, вы помните, когда Иисус был распят возле разбойников, вместе с разбойниками? И я подумал, когда я рассуждал над э, вот этой той, всей ситуацией, э, я думал, э, наверное, самым невыгодным человеком для спасения э, вообще был этот разбойник. Помните, который был э, возле него висел и сказал, Господи, мы висим по, по, по праву, мы заслужили смерти, а он не сделал ничего худого. Господи, вспомни меня, когда будешь. В своем Царстве. Иисус сказал, ныне же будешь со мною в раю. О чем и говорится эта история? Что Иисус Христос принял этого разбойника. Я рассуждаю, смотрю наверное, на жизнь этого разбойника. Чем Он мог бы похвалиться или что бы Он мог предложить Богу, братья мои сестры, вы рассуждали над этим Что у него было вот до этого момента, до Голгофы преступление и безбожная жизнь. Не правда ли? Он сам о себе сказал, я здесь вешу достойно. Я заслужил, мы заслужили это, чтобы висеть здесь. А там раньше на, Голго, на кресте распинали не за громкое пение в хоре, не за просто какой-то там, э, ну, мелочный, вот, ну, где-то украл, где-то обидел кого-то. Нет. Там только преступники, злостные убийцы, которых демонстративно убивали, поэтому этот человек не мог ничем похвалиться в своей жизни. И что он, что он мог бы предложить Иисусу, Богу? Он висит на, на Голгофе и умирает. Вот еще несколько минут и он умрет. Что он может предложить? Ничего. Он не мог ничего предложить. Но Иисус Ему говорит, ныне будешь со мною в раю. Слава нашему Богу. Если это возможно в Его случае, братья мои сестры, если это возможно в Его случае, то не, я смотрю на свою жизнь, то не, не намного ли лучше мы, братья мои сестры. Бог ту же цену отдал за каждого из нас, что за разбойника, что за меня, что за другого брата, сестра, э, рядового или пастыря. Одна цена, цена его крови. Он приобрел как жемчужину, которой он дорожит, которой он не торгуясь, он пошел, продал все, что у него было и приобрел на Голгофе. Каждого из нас. И поэтому каждый из нас ценен. Нельзя сказать, у него есть много, у него есть 99 овец, у него есть так, такая большая, огромная Вселенская церковь. Что там, один человек я, буду ли там, не буду ли, какая огромная. Если он спас разбойника, вот, для, вот до него, наверное, по человеческим рабам рассудить, ему не было никакой разницы. Но он полюбил его. И сказал, будешь со мной, Руи. Я призываю каждого из нас к молитве. Давайте мы все встанем и поблагодарим нашего Господа за то, что Он так сильно любит каждого из нас.